методы продуктивной вентиляции в настоящее время широко популяризуются и, наверное, можно сказать, уже широко внедрены в клиническую практику. Но дискуссия, правда, по некоторым вопросам, она не утихает. В частности, эффективность этих подходов, она оценится по-разному. То ли это физиологический показатель, то ли биохимический, ну и, конечно, клинические исходы. Наиболее адекватным подходом, который может быть закрепить место продуктивной вентиляции в клинической практике, это является влияние продуктивной вентиляции на количество легочных осложнений. Эта тема чрезвычайно актуальна до сих пор, они встречаются часто. При больших хирургических вмешательствах, таких как кардиохирургия, торакальная, абдоминальная хирургия, достигают они 30%. По-видимому, развитие послелегочных осложнений удлиняет время лечения и, кроме того, ухудшает исход лечения. Общая структура подхода по снижению риска послеоперационных легочных осложнений выглядит следующим образом. Сначала производится оценка состояния больного, если выявляются коррегируемые факторы риска, проводится оптимизация состояния пациента. Во время анестезии мы обеспечиваем защиту легких, профилактику осложнения применения продуктивной вентиляции легких, и после операционного периода есть свои методы для профилактики легочных осложнений. Необходимо отметить, в настоящее время публикаций по этой тематике очень много, можно сказать, неимоверное количество. Поэтому, конечно, большая помощь практическим медицинам является выход современных консенсусных рекомендаций. Эти рекомендации были приняты в 2019 году. 7 специалистов в Европе и США сформулировали 24 основных вопроса. Другие специалисты собрали необходимый объем литературы, посвященной этим вопросам, и в рамках уже очной дискуссии были сформулированы 22 положения и рекомендации, называемым дифференцированным методом Дельфи. И одно из основополагающих положений, которое очень хорошо всем известно, что формирование послеоперационных легочных осложнений важнейшую роль играет развитие ателектазов. Это положение постулировано, на это есть очень веские основания, поскольку существует много литературы, в частности, даже при обычной анестезии до 20% легочной ткани она составляет ателектазы. Уже в 1963 году, с учетом этих обстоятельств, возникла концепция ателектазов. То есть, авторы считали, что основной причиной развития ателектазов является монотонное поступление газа, которое не повторяет движение газа в физиологических условиях, что приводит к тому, что развивается ателектазы. И методом профилактики, считали, могут быть эффективно применение большого объема дыхательного объема и периодически раздувания. На сегодняшний день, конечно, внесена коррекция в это положение. Основная причина развития ателектазов это является утрата тонуса мышечной мускулатуры, краниальное смещение диафрагмы и развитие компрессионных ателектазов, а также на фоне использования высокой фракции кислорода развитие сепционных ателектазов. Кроме того, за достаточно длительный период изучения накоплено множество было данных, что именно ателектаз является наиболее частой причиной развития гипоксемии, легочной инфекции и локального воспалительного ответа во время проведения анестезии. Кроме того, развитие ателектазов очень неминуемо, конечно, влияет на проведение ИВЛ. Возникновение неравномерного повреждения легких, развитие ателектазов приводит к повышению риска развития ателектотравмы, повышается давление в дыхательных путях, повышается риск травмы объема, и, как следствие, возникает воспалительный ответ на все эти обстоятельства. Анализ проблем осложняется тем, что, в общем-то, до сегодняшнего дня нет полного консенсуса в отношении того, что считать послеоперационным легочным осложнением. В частности, я привожу документ, составленный Европейской общественной анестезиологии 2015 года, где под легочным осложнением предполагается ателектазы, инфекция, дыхательная недостаточность, легочная аспирация, плевральный выпад, пневмоторакс, бронхоспазм. Такой подход, он затрудняет, потому что все эти изменения в легких, они имеют разные патофизиологические причины. Поэтому более современное определение послеоперационных легочных осложнений звучит следующим образом, что это совокупность заболеваний легких, которые имеют общие патофизиологические механизмы, в том числе легочный коллапс, считают ателектазы, и контаминация дыхательных путей. Поэтому в рамках такого определения легочное осложнение принято считать ателектазы, пневмония, ОРДС, либо гипоксемическая дыхательная недостаточность синонимом, и легочная аспирация. Другие легочные осложнения не имеют общего патофизиологического механизма, но и предлагается их рассматривать отдельно. В рамках консенсусных рекомендаций авторы к этой проблеме вернулись, и с учетом современного определения легочных осложнений
они считают очень важным оценить наиболее важные факторы риска. Тоже очень много публикаций, посвященных оценке факторов риска. Но, в частности, авторы вот этих рекомендаций выбрали наиболее, что ли, популярные. Это возраст больше 50 лет, индекс массы тела больше 40, ОСА больше 2, обструктивное сонное апноэ, предоперационная анемия, гипоксия перед операцией, неотложная операция, вентиляция больше 2 часов и интероперационные факторы. Это снижение АД и снижение и гипоксемии во время операции. Ну, смысл чего? Как бы анализ этих факторов. Ну, по сути, если как бы упростить ситуацию, что авторы считают, что не всегда мы можем видеть влияние вентиляции на исход состояния пациента. Если же есть факторы риска, то мы наиболее претенциозно должны подходить к проведению протективной вентиляции легких, потому что раз уже есть имеющиеся факторы риска, то риск послеоперационных осложнений более высокий, поэтому, соответственно, и вентиляцию должны мы проводить очень тщательно. Краеугольными камнями протективной стратегии, ну, в общем-то, по большому счету, за долгое время ничего не поменялось, является это использование малого дыхательного объема, наиболее сейчас популярные цифры 6-8 литров в килограмм по ДКВ 5 сантиметров, и не рекомендуется использовать нулевое давление конца выдоха. Все эти параметры очень давно обсуждаются, и вот наиболее популярное исследование, которое вот часто приводится в литературу, 2013 года, проведено на большой группе пациентов, 400 человек, которым проводили большие абдоминальные вмешательства. Ну, особенность этого исследования то, что одновременно с использованием малого дыхательного объема одновременно проводили и рекрутирование, и выставляли по ДКВ 6-8 сантиметров. То есть, ну, по сути, проводили весь комплекс протективной вентиляции. Хотя в заключение окончательный вывод авторы сделали в том, что именно малый дыхательный объем снижает риск послеоперационных осложнений. Уже более современный исследование 2015 года, здесь это метаанализ всех исследований подобного рода, в том числе, в основном это были большие абдоминальные вмешательства. Они повторяют результат предыдущего, то есть малый дыхательный объем снижает риск послеоперационных легочных осложнений. Маленький нюанс, только по ДКВ при использовании малого дыхательного объема никак не влияет на риск послеоперационных осложнений. По ДКВ, которые применяли здесь в этом исследовании, это порядка 8 сантиметров водного столба. Напомню, что, в общем-то, сказать, концепция малого дыхательного объема, она пришла к нам из интенсивной терапии. Ну, в общем-то, и одно из самых известных исследований 2000 года, когда сравнивали дыхательный объем 6 мл и 12. Ну, и то не с первого раза все-таки удалось показать эффект именно малого дыхательного объема. Конечно, в анестезиологии как бы воздействие ВЛ на легочную ткань гораздо менее выражено, поэтому, конечно, столь противоречивы современные данные в отношении применения малого дыхательного объема. Еще более современное исследование, также метаанализ сделан, который анализирует риск развития ОРДС при проведении трансфузии. По данным этого исследования, в общем-то, авторы сочли, что, конечно, дыхательный объем большой и давление влияет, но в большей степени риск развития ОРДС связан с использованием высокого давления в дыхательных путях. Давление плата больше 20 сантиметров водного столба. Ну и потихонечку, в общем, наш тренд сводится к тому, что более как бы важным фактором и критерием проведения протективной вентиляции является именно давление в дыхательных путях. О чем свидетельствует вот это исследование, которое произведено на результатах обследования почти 70 тысяч пациентов, данных реестра. И очень интересный результат, что дыхательный объем здесь уже, в общем, по-видимому, в основном используют не самые большие дыхательные объемы, до 10 мл в килограмм, и выбор дыхательного объема никак не оказывал существенного влияния на риск послеоперационных осложнений. Но при этом интересно, что самым эффективным был по ДКВ 5 см водного столба, по-видимому, поэтому авторы консенсусной рекомендации решили, что это самый оптимальный стартовый показатель. И риск послеоперационных дыхательных осложнений был четко связан с давлением плата, ну и с давлением выше пик, так называемая разница между давлением плата и ПДКВ, так называемым движущим давлением. То есть если движущее давление было больше 15-16 сантиметров, риск легочных осложнений серьезно возрастал. В интенсивной терапии эта тема с легкой руки Амат с 2015 года очень широко обсуждается, проведено множество исследований, где очень действительно показана важность этого параметра. Ну и что он меняет проведение, собственно, самой протективной вентиляции. То есть в данном случае мы, конечно, должны четко его контролировать, стараться делать не больше 15 сантиметров водного столба. Более того, мы можем, второй вариант событий, мы можем оптимизировать движущее давление
правильно подбирая ПДКВ. То есть если как бы пациент рекрутабельный и ПДКВ здесь уместно, то мы тем самым более четко нам удастся поддерживать правильное давление движущее. Очень, скажем так, спокойная рекомендация в отношении рекрутирования ПДКВ во время анестезии вот в рамках вот этой концепции рекомендаций. То есть она так и звучит. Соответствующие ПДКВ и маневры рекрутирования ВИО могут улучшить интерпретационные респираторные функции, способствовать профилактике ПО. К сожалению, какого-то уникального рецептора для применения ПДКВ и маневра рекрутирования, по-видимому, нет. Все-таки этот подбор этих параметров, он, по-видимому, должен осуществляться индивидуально. Ну, к чему как бы авторы этого концепционного документа и ведут. Ну, единственное, что до сих пор продолжается исследование, все-таки можно ли ставить нулевое ПДКВ. Тема, как оказывается, до сих пор и в практическом смысле очень актуальна, но и в научном. В частности, вот сравнительно свежее исследование 2018 года, очевидно, авторы показали, что риск развития ателектазов при ПДКВ 0 очень высокий. Ну и желательно воздержаться от такого паттерна проведения вентиляции. Вопрос другой. Какой же ПДКВ все-таки надо использовать? В частности, при обширных абдоминальных вмешательствах сравнивали два уровня ПДКВ, который составлял 12 сантиметров и в среднем 2, то есть вообще минимальный уровень. И как ни парадоксально, в общем, каких-то выраженных результатов в отношении влияния на частоту послеоперационных осложнений получено не было. То же самое, более того, результаты схожи, не удалось доказать эффективность высокого ПДКВ у больных с ожирением. То есть, несмотря на то, что как бы, та группа больных, где очевидно, казалось бы, высокий ПДКВ может быть оказать позитивный эффект. В общем-то, и в этой группе пациентов, вот, сравнительно недавнее исследование, показать не удалось. То есть разница статистически казалась недостоверной. Поэтому автор обращает внимание, концепция рекомендаций, на другое исследование, что именно, по-видимому, выход из этой ситуации, все-таки действительно ПДКВ маневры рекрутирования могут быть эффективными приемами, но только в отдельных случаях. То есть, опять-таки, речь идет об индивидуальном подходе. И на это вот, в общем, позволяет предположить результаты этого исследования, которое приведено сейчас на слайде. Выяснили, что ПДКВ, успешное применение ПДКВ было связано с тем фактом, что в том случае, когда применение ПДКВ либо уменьшало движущее давление, либо ну, его не меняло. В том случае, если же движущее давление после подъема ПДКВ увеличилось, то считалось, что как бы, в этом случае эффект его на легочное осложнение был нечеткий. То есть, опять-таки, возвращаясь к вопросу рекрутабельности. Легкие могут быть иметь разную рекрутабельность, поэтому применение этих маневров должно быть индивидуализировано. Следующий момент. Авторы подчеркивают, что этой ситуации могут быть пневмомедиального, в смысле, пневмопроскопических вмешательств, применение положительного Драйбурга, либо больные с ожирением. Общая рекомендация в тексте при применении маневра рекрутирования звучит следующим образом, что его необходимо применять, если имеется дисконнекция контра, либо же у нас СПО2 снижается меньше 94%. Вот, тем не менее, в общем-то, масса исследований, которые все-таки подтверждают, что рекрутирование и ПДКВ эффективны, и причем они эффективны только в том случае, когда применяются одновременно. Ну, это очень известная работа, где это показан эффект одновременно ПДКВ и рекрутирования. Существуют разные способы рекрутирования. Наиболее популярным это, конечно, применение изменения жизненной емкости и ступенчатого алгоритма. Ну, также эти работы очень хорошо известны. Авторы в данном случае этой работы показали, что повышение, скажем, если мы используем СИПАП для рекрутирования, достаточно 8 секунд, чтобы обеспечить необходимый объем рекрутирования легочной ткани, устранения всех ателектазов. Давление, которое необходимо выставлять, необходимо порядка 40 сантиметров водного столба. Ну, в общем-то, эти данные сочетаются с тем, что мы видим в интенсивной терапии. То есть 40 – это начальная величина для рекрутирования. Ну, считаю, что в интенсивной терапии у нас маневр рекрутирования занимает 10-12 секунд. Во многих аппаратах автор, кстати, концепционных рекомендаций рекомендует, что желательно использовать рекрутирование в автоматическом варианте, потому что если мы меняем режим, делаем это в ручной варианте, возможно кратковременное снижение давления, и тем самым мы можем, в общем, сами себе ограничить эффект маневра рекрутирования альвеол. Современная техника позволяет делать в автоматическом режиме, в том числе с помощью изменения жизненной емкости. Кроме того, можно использовать ступенчатый алгоритм. Достоинство ступенчатого алгоритма таково, что
мы потихонечку, ступенчато повышаем ПДКВ, изменяем давление дыхательного пути, рекрутируем, и на обратном ходу мы можем оценить, в общем-то, опять-таки, когда у нас меняется комплайнс-система дыхания, тем самым оценить уровень необходимого ПДКВ, который требуется в этих условиях. Также этот механизм есть в современных респираторах. Индукция анестезии. Принципиально, в общем-то, здесь все рекомендации не носят сильный характер. Почему? Потому что они касаются в основном отдельной категории пациентов, а именно пациентов с ожирением. И большинство исследований, конечно, проведено на этой группе пациентов. В частности, это подъем головного конца, так называемая индукция анестезии при поднятом положении, и использование СИПАП и ПДКВ во время индукции анестезии. Эти результаты хорошо тоже всем известно, что это удлиняется время использования при поднятом положении, приводит к удлинению времени безопасного для интубации, то есть безопасное время апноэ. А приведение СИПАП улучшает показатели оксигенации при приведении индукции анестезии и также увеличит безопасное время апноэ. Кроме того, прекращение СИПАП применяется при сохраненном спонтанном дыхании. Если у нас прекращается самостоятельное дыхание, то мы должны использовать режим принудительной вентиляции также с ПДКВ. Я не буду повторять эти результаты. В общем-то, метаанализ, все эти данные он подтвердил, который проведен сравнительно недавно. Лишь я дополню, что вот при определении адекватной стратегии у больных с ожирением получен такой крайне необычный результат, что большой дыхательный объем приводил к улучшению оксигенации у больных с ожирением. Ну, можно по-разному трактовать, большой объем дыхательного здесь очень нечетко прописан, 8 мл на килограмм, но по-видимому, связано с тем, что было неадекватно подобран ПДКВ. Хотя, что есть, то есть. Второй момент, который в этом исследовании тоже в метаанализе интересно прозвучал, что СИПАП эффективен не только при индукции анестезии, но и после проведения окончания анестезии. То есть рационально использовать СИПАП, он улучшает оксигенацию в сравнении с назальной вентиляцией, он снижает риск повторной интубации, ну и он уменьшает количество аспирационных атрилитазов, если во время анестезии используется высокая фракция кислорода. В отношении фракции кислорода я заканчиваю доклад. То есть, в общем-то, годами эта проблема обсуждалась, но накоплено столь много данных, но они столь противоречивы, что до сих пор четких рекомендаций по этому вопросу нет. Поэтому придерживаемся концепции, что фракция должна быть таковой, что поддерживает сатурацию 94, при возможности не должна превышать 0,4 фракции кислорода. Опять-таки, со временем метода автоматизации, проведения ИВЛ, эту задачу, ну, может быть, позволяет решать лучше, чем, скажем, это делать в ручном режиме. Отношение к ИКЕ тоже обсуждается в рамках консенсуса документа, но здесь нет смысла и каких-то достоверных доказательств какого-то иного подхода абсолютно нет. Режимы вентиляции. Здесь тоже коротко. Очень популярная тема, когда сравнивать режим с управлением по давлению, режим с управлением по объему. Считала, что управление по давлению дает лучшее распределение, улучшает оксигенацию, снижает давление в дыхательных путях. На сегодняшний день, поскольку накоплено уже очень много данных, никаких преимуществ одного из режимов выявлено не было. Поэтому консенсусные рекомендации, они так звучат. Нет рекомендаций, какой режим лучше. Я уже не буду останавливаться на этих положениях, которые сформированы консенсусом. Ну, основные параметры предотвратительной стратегии, в общем-то, остаются прежними. Дыхательный объем 6-8, ПИП стартовый 5, индивидуальный подбор, если нужен другой, движущее давление меньше 15, фракция меньше 4 и рекрутирование в индивидуальных ситуациях, когда есть на то основание. Уважаемые коллеги, спасибо за внимание.